Ну, потому что лицензия еще у вас чина. Отвечу на все вопросы, которые были ну, сказаны, да, по да, уголовного дела. Полтора года, да, полтора года э, назад было возбуждено дело по, ини по, инициативе одного чиновника, которому я просто не дал денег. Вам честно говорю, я ему просто не я ему сказал, я тебе денег не дам. Этот чиновник начал писать заявление. Вот эти вот заявления, э, которое было в Барановке, которое сказал Уважаемый Сергей, э, полтора года расследовалась 366 часть первая. Это для любого следователя это месяц. Вот, наконец-то. Я, вот, я хотела говорить, мы криминальные страны заваленные расследуем. По поводу, да, по поводу да, второго просто вопроса. Просто. Спецводопользование. Ну, люди руках, да, говорят, у вас нет спецводопользования. У нас две скважины на 100 метров. Ну, как это нету. Ну что, не видите? Ну, вот стоят эти скважины. Ну, как не видите? Это раз, да? По поводу очистных сооружений. Мы построили, когда у нас пошла, когда мы начали брать анализы, а мы их берем ежемесячно, и контроль громады, военные, нас бы там убили, если бы мы что-то туда скидывали не то. Там такой жесткий контроль и такой жесткий прессинг, да? И мы построили, мы остановили полностью все. Мы построили сумасшедшее очистное сооружение. Мы с Запорожья привезли целый институт. Я вам скажу, это целая проблема. У нас нет института. Мы нашли людей, они жили две недели с проверочками. Мы их хороводили для того, чтобы мы все-таки нашли тот куагулян, которым это все будет погашаться. Мы это сделали. Скажите, пожалуйста, кто в стране сегодня это сделал? Никто. Я заявляю на 100%. Что касательно дозволу на выходу. Уважаемая Ксения Михайлович, еще до проверки, мы не знали, что проверки, мы, 6 а, раз подавали в жетоны. Дайте дозу, дайте дозу. Они нам формулировки разные. Мы обратились, кстати, к вам. Вот вот это заявление, я вам передаю его. Ека вот. мова звернулася до вас, Державна регуляторна служба. І тут я зараз да, розкажу вот, заяву про порушення румог законодавства, так, вирішить документи дозвіл на Я до вас звернув, я директор, і да? ви написали, вот я зачитую, аналіз інформації виконую, у ваші заяви, дає змогу зробити висновок, що управління екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації надало відмову з підстав не встановлення законодавства. После вот этого письма э, мы обратились, вы получили от вас письмо, и уважаемый адвокат э, подал в суд на незаконные деи э, противники э, Житомирской э, управления экологии. Мы обратились в суд, и сейчас у нас идет слушание. Мы обратились еще к Гройсману, к премьер-министру Украины. Целая петиция была, все подряд. Начинает Уценко, Аваркова, там написано Ляпина, Самарак, все подряд были указаны в этой петиции. После этого, только после шума, которая поднялась, а, которая мы подняли, это крик души, да, у нас уже молчать было не было. Было возбуждено дело в отношении чиновников Житомирской области, даже администрации. Было новое, кстати, вот благодаря, кстати, новому руководителю области, хозяину Игорю Петровичу, который только вот назначили, да, у нас начала сдвигаться какая-то ситуация. Я заявляю, пестициды это не та проблема, которую нельзя решить. К нам обращаются, у нас есть бизнесы в Грузии, да, где умоляют нас построить такой не такой большой, поменьше, там не надо, там не такая большая страна, как мы. Но они к нам обращаются, и мы сегодня строим аналогичный завод возле Белиси. Да? Почему? У нас, в министерство, почему у нас регулятор не подает эту руку помощи? В Грузии и так, я вам скажу, как в Грузии, да? Есть для любого бизнесмена, есть бизнес-план. Пришел, на тебе, тебе бизнес-план на 100 тысяч долларов, на 200, на 500, на миллион. Почему за все время, когда мы начали инвестировать сумасшедшие деньги, ни один министр не, не позвал нас, не спросил. Может у вас помощь какая-то, может у вас проблема то, что говорят там, ну, то, что уже было сказано по поводу там, громады, да? А я скажу очень просто. Я ему не дал денег, он собрал кучку людей, да? все. И вот вам громада, да? Когда э, уже э, была рабочая нарада после письма премьера да, в кабинете все были и мэр ну, и глава администрации. Он точно так же тыкал вот эти все бумажки там. Да, ну, точно так же. На что ему Игорь Петрович сказал, вы не тыкайте эти бумажки. Скажите, в чем проблема? Люди инвестировали деньги. Мы хотим заохочивать бизнес. Ведь оборот этого предприятия, это порядка 500 миллионов гривен в погоду. Оно стоит, оно не зарабатывает, не привлекаются деньги в регион. Он говорит, в чем проблема? Из-за того, что какой-то чиновник ну, будет решать, ну почему? Почему министерство не делает свои какие-то выводы? Оно убивает предприятия Я, когда министр заявил, я честно, я общался с человеком, который близок к министру, да, и когда министр заявил, что он будет наводить порядок, я говорю, the best. Это тот красавчик, который наведет это все, да? Но произошло по-другому, к сожалению, я не понимаю, в чем проблема. А проблема очень проста. Знаете что? Я уже это сказал. Очень проста. Просто э, заложили деньги в, на утилизацию отходов э, 611 миллионов гривен. Вот в чем проблема, оказывается. И Мочилова наша началась после того, как вот, вот эта цифра появилась. Но не было же проблем раньше, да? Только из-за коррупционной составляющей, из-за политики. Кто-то хочет ос... Да ради бога, ну, осваивайте вы этот трансфер. Давайте мы напишем, что мы не работаем, стоим. Ну ради бога, ну не надо убивать это все. Давайте, напишите нам письмо, мы вам ответим, мы стоим, потому что пока дозвол не дали. Мы дали, и вы смело вывозите куда хотите. Ради бога, на все четыре стороны, если вы не хотите, уменьшить, удешевить деньги, которые находятся в бюджете. Ведь за границей утилизировать дорого. Там, два, три, четыре раза дорого утилизировать. Я-то знаю, я занимаюсь этим, я езжу по выставкам что мы, может, вы не делаете, я вижу это. Да? Почему общественность, почему люди, которые со стороны этим должны заниматься, а не министры, и не просить нас, умолять нас. Честно, у меня крик души. Я хочу вас всех еще раз, да, кто хочет, пожалуйста, приезжайте. Еще раз, кто хочет, приезжайте на завод, я только рад буду. Я лично с каждым, в каждую дырку вас заведу, да, но нельзя губить предприятие, Нельзя губить инвестиции, которые потрачены, да, и это будет месседж. Я заявляю сейчас всем, да, так как мы иностранная компания, да, то в ближайшее время будет пресс-конференция. Она уже пишется сценарий, да, и будет эта пресс-конференция. Эта пресс-конференция будет месседжем министру и тем донорам европейским, которые сюда хотят сегодня зайти. Мы расскажем всю правду и все реалии, которые происходят сегодня у нас в стране. Я ще раз говорю всім спасі забіктаємства, і... але я би попросила менше емоцій, Ді, більше посуд.